Да, мы сейчас как раз общаемся со свидетелем, который сам непосредственно наблюдал всю эту ситуацию. В Кременчуге, во сколько это было по времени? 19 В 19.07 на улице Чапаева, около штаба поддержки армии, прямо около машины был украден один из активистов правого сектора Максим Левчук. На данный момент вот мы находимся на улице Чапаева, здесь, около этого штаба. Мы видим, стоит автомобиль Максима, он не закрытый. Он автомобиль этот открытый, то есть человек никуда не собирался уходить. И эту машину теперь люди вынуждены охранять. Вот, были дописаны заявления в милицию. Э, все свидетели утверждают, э, что в... Ну, в выкрадении Максима Левчука в похищении участвовали представители гром громадской организации «Майдан» у нас в Кременчуге. На данный момент милиция эту информацию не подтверждает, но проверяет. А какая-то информация о местоположении Максима ничего не известно? Вообще ничего не известно. По э, разным каналам пытаются эту информацию узнать, но на данный момент информация о том, где находится Максим Левчук, ее нету. Нигде его нет. Была, был анонимный звонок э, в милицию о том, что э, Максима Левчука неизвестные люди пытаются затащить в офис, опять эти громадской организации Майданы но э, по информации от милиции в том помещении Максима не было. А там же была информация, что они бику вчинили на ну, бице, а противники правого сектора вот эти организации? Майдана. У нас тоже есть информация о том, что информация из милиции о том, что действительно на улице Пушкина 8 была э, драка и это были активисты ГО Майдана активисты правого сектора и представители батальона Азов.